Так, мы снова у Романа, за которым вы внимательно следили и интересовались его судьбой. Действительно, мы видели, как он менялся за 2 месяца флиппинга. Иногда казалось, что чуть-чуть он сорвется, особенно после окон. И тем не менее, он молодец, он закончил. Ну, окей, последняя стадия, да, то есть, ну, в общем, дом готов. И, конечно, самое интересное теперь узнать, что нам расскажет Роман, каково это было. Чуть менее, правда, 2 месяцев. Ну, получается, да, практически 2 месяца. Я думаю, с окончанием, HVAC, то есть это отопление, наверное, оно и будет ровно 2 месяца, и уборки. Ну, вывести дамстер со всем хламом с участка, чтобы можно было уже по факту быть готовым. Это был необычный, интересный опыт, познавательный. Действительно, были моменты, когда хотелось все бросить, и буду откровенен, не один раз. Но как-то вот приходилось пересилить себя, спасибо поддержке моей супруги и Максу, который тоже помогал, подсказывал с какими-то моментами. И как-то благодаря этому получилось переживать эти кризисы. Что еще можно сказать? Если бы я вернулся в прошлое, я бы взял дом поменьше. Действительно, для первого флипа очень большой объект, потому что получается 5 спален, плюс зал, коридор, кухня, 2 санузла, 2 этажа. И это все накладывает дополнительный объем даже просто по обычной шпаклевке и по покрытию, пополам по покрытию. Не говоря уже о каких-то сюрпризах, которые всплывают при флиппинге домов из того состояния, которое мы покупаем. То есть это был не косметический ремонт. Это, конечно, все добавляет времени и сил, моральные забирает. В остальном, наверное, можно много говорить, но главный результат. Сейчас мы увидим, за сколько и как быстро он продастся. Но из хорошего, тут очень сильный рынок аренды. Это то, что я заметил по тому, как просто, когда я работаю на улице, ко мне подходят люди. У меня было за эти 2 месяца, наверное, человек 10 разных, может быть 9-10, кто-то там, может, по-разному приходил, которые спрашивали о возможности снять дом в аренду. И если бы моя стратегия была именно, сдавать в аренду этот дом, он бы уже сдан, скорее всего, и просто люди бы ждали заселения. Потому что люди приходили, мы обсуждали цены, то есть среднерыночные, как я и говорил, 1300, 1400, и людей все устраивало. Люди смотрели дом, заходили, но большая часть людей хотели в аренду. У меня был только один желающий купить, но он был желающий купить прямо чтобы сейчас и завтра заехать. К сожалению, тот момент до конца ремонта было еще около месяца. Мы решили, что если будет еще интересно, мы с ним созвонимся. Но сама суть того, что просто во время работы к тебе подходят люди, спрашивают, дается или не дается дом, нам интересно снять, люди семейные, люди с детьми, уже говорит о том, что рынок очень горячий, потому что никакие объявления, ничего, люди уже просто приходят и спрашивают о возможности заселиться. Ну, это действительно, это очень работает что именно аренда, да, именно аренда. Районная такая история, что взял, зашел, то есть можно вешать, помимо всего прочего, кстати, объявление о продаже прямо на доме, что, в общем, здесь и делается, это тоже следует сделать. Какой был сюрприз, первый, когда начали делать, что не совпало, то есть, понимаю, что много, но такое самое шокирующее, чего точно не ожидали. Я ожидал... Сложно сказать, но, наверное, сюрпризом было, что многие вещи занимают дольше по времени, чем это казалось. То есть бывает, что ты общаешься с опытными флипперами или строителями, и как бы говоришь, сколько на времени на это закладываете, люди какие-то сроки, условно 3 дня, 5 дней. Ты начинаешь это делать, и у тебя эти 5 дней превращаются в 10 свободно вообще. И... Во-первых, это из-за отсутствия опыта моего, стройки банально. Во-вторых, из-за того, что я просто один. И некоторые вещи объективно, как подвешивать, например, из одного, это все один объект. Подвес кухни отдельно, установка потолков, большие гипсокартоновые листы одному, когда ты одной рукой, практически невозможно это держать.
И многие моменты, когда ты делаешь один, оказываются сложнее, чем это показывается на видео в YouTube, в инструкциях, как это делать. Потому что там обычно 2-3 человека, у них весь инструмент есть, у них это все очень быстро получается. Ты смотришь на это, и ты такой, ну если это ребята сделали за 15-20 минут, ну 2 часа на это потрачу, а в итоге трачу 2 дня, потому что переделываешь, что-то сносишь, что-то выкидываешь, ну и так далее. А кто-нибудь из зрителей приехал помочь? Вызывалось несколько человек приехать к вам помочь, уважаемые зрители. Доехал Ну, ко мне приезжали познакомиться точно. Но не помогли. Ну ничего, все. Потому что писали, что обязательно помогут. Может быть, на следующем клипе. Окей, расскажите вы маленькое уточнение по поводу гипрока и машины. Я там где-то обрезала видео, где вы говорите, что гипрок, в принципе, машина удобна, и вы перевозили на нем гипрок, но никакой длины там, потому что там возникли какие-то споры по поводу минивэна и гипрока. Что, в принципе, гипрок помещается, но... Да, у меня, получается, я брал самый бюджетный базовый гипсокартон, то есть он был, я сейчас не вспомню, конечно, по размерам, 12 он назывался, или как-то так. Если это будет важно, я найду чеки и пришлю, ну как бы. И у меня эти листы влезли четко прям по углам, и ну вот на одном или 2 листах, я брал 12 листов, получается, были замяты углы. Но, соответственно, да, они доехали, это было не очень удобно вести автомобиль, то есть они прям тяжело. Они влезли, но есть листы гипсокартона, которые большего размера, то есть они шире, они 100% уже не войдут. И есть листы, которые более толстые, их часто используют в санузлах, ну, которые специально на влаге, и они тоже, скорее всего, бы не вошли. Но то, что я делал на потолок, на стены, у меня входило отлично, да. Просто уточнение для этого. Да, без проблем, конечно. Этим вопросом. Каким в итоге магазинами пользовались, где закупали строительные материалы? Основное было Menards. Menards — это сеть строительных магазинов, как я понимаю, вот здесь, в центральной США, в центре США, потому что в Калифорнии таких магазинов нету. Я не знаю, есть ли на восточном побережье, может быть, кто-то из Флориды или из Нью-Йорка подскажет, Пенсильвании. Еще был Lowe's, и в меньшей степени Home Depot, просто он находился чуть дальше от дома, и в целом цены практически были одинаковыми. В Menards чуть-чуть дешевле ценник, то есть, например, гвозди, какие-то болты, буквально, может быть, $1 разницы, но когда ты берешь там 5 пачек, там 10 пачек, уже начинается собираться. Я слышал, что у многих ребят, кто занимается профессионально ремонтами и строительством, у них есть бонусные карты, там, Home Depot, и они, в принципе, выходят, наверное, на тот же самый бюджет, но у меня таких карт бонусных нет, поэтому я просто покупал там, где дешевле. Но это надо понимать, что на некоторых вещах это сказывается на качестве. Да, по поводу качества материалов, надо понимать, что там дешевые цены, действительно, но надо выбирать, что именно ты подбираешь. Как пример, можно привести банальные доски, то есть они дешевле, чем в магазинах конкурентов, но надо прям стоять и выбирать хорошую. То есть я когда там ехал выбирать, надо не первый попавшийся ты берешь, ты прям перебираешь и подбираешь те, которые в хорошем состоянии. То есть, насколько я понимаю, вы все-таки в основном сами закупали, не заказывали с доставкой? В основном только покупал сам. Вообще доставки не было. Отказались от доставки не было вообще. Я покупал всегда по наличию. Может быть, это было неправильно, но это было связано с тем, что при отсутствии опыта, мне надо было на это посмотреть. То есть, когда я смотрю на это на сайте, какая-то доска, вижу ее размер, а как она выглядит, а как она будет смотреться, я этого не понимаю. Я еду, смотрю, если я уже приехал, посмотрел, что мне ее заказывать, я ее беру. Но единственное, где было сложно, это гипсокартон, гипровод, где было тяжело, и кухня. То есть кухню мне пришлось везти в... На кухню тоже сами? Да, конечно. Откуда она? Тот же Menards. Да, кухню пришлось вести 2 этапа, просто она не влезла. Но опять же, тут мне повезло, повезло. Я изначально знал, что у меня с этим могут быть вопросы, потому что я не очень хорошо в этом разбираюсь, в строительных материалах, то есть я буду выбирать именно физически пощупав, посмотрев, какое оно и как.
И я, когда выбирал дом по сплитнике, смотрел, чтобы магазины строительные были в относительной близости. И мне как бы ехать до Ленарца, Home Depot или Лавс 15-20 минут. Ну, как бы, это абсолютно адекватные сроки, поэтому это не заняло, как сказать, больших именно сроков по доставке. Ну да, я возил все самостоятельно, и тут тоже некий квест. Чаще все-таки заказывают, поэтому... Да, наверное, в следующий раз я так и буду делать, но когда уже буду понимать, что заказывать, и как бы, когда смогу прикинуть на глаз, скажем. Уложились ли вы в тот бюджет, который заказывал? Мне нужно еще подсчитать, я вот перед вашим приездом еще не свел все цифры, но я точно уложусь в тот бюджет, который закладывал, но надо понять, как бы, насколько. Да, то есть я закладывал, я говорил вначале, по-моему, 10 тысяч. 10 тысяч я точно уложился, но вот мне надо прям все посчитать, не могу говорить по ощущениям, потому что надо, цифры все-таки важны. Если кому-то из тех, кто смотрит, будет это интересно, я думаю, что когда видео выйдет, я вам скину информацию, можете добавить как в описании, ну или в ответ на комментарии, если кто спросит. Да, это очень интересно. То есть вот вы можете наглядно увидеть, сколько стоят затраты на материалы. То есть понятно, что Роман не очень работал, да. потому что он работал один и сам, но вот они фактические затраты, да, которые, причем дом действительно большой, дом около 2000 сквер фитов, да, то есть дом действительно большой, полноценный, да. Дом действительно большой, плюс много работы. То есть я видел некоторые дома под сплитинг, в том числе и в вашем канале, и в целом, у которых нет тех проблем, которые я встретил в этом доме. То есть ты там приезжаешь, делаешь стены, делаешь кухню, полы. А какие проблемы? Ну, например, крыша. Вот. Да, у меня получается вот в этой части, где сейчас осталась еще винга, которая будет заделываться сегодня или завтра, у меня была проблема с крышей. То есть там прям была, так сказать, пробоина. Мне, соответственно, пришлось заниматься и устранять это все, и перекладывать крышу, класть листы, УСБ, класть, ну, в общем, делать все так, чтобы не было протечек. Потом, соответственно, ждать дождя, вскрывать стену, проверять, смотреть, соответственно, переделывать, потому что первый раз получилось не очень хорошо. И сейчас уже все нормально. Например, по моментам наружного, да, то есть где-то надо было подкрасить, где-то надо было подшпаклевать снаружи, выровнять визуально фундамент выровнять. Нужно было протягивать кое-где электричество на второй этаж, то есть не было электричества в одной из комнат второго этажа, вот это было сделать. И вот такие моменты, о которых ты сразу, так сказать, не думаешь. То есть ты, как я не думаю, наверное, кто-то думает сразу об этом, я думал, как обычный там, ремонт, сделать визуально красиво и все. Те же самые окна, которые потрепали немного нервов, просто они не кончались. То есть я прихожу, делаю одно окно, второе, третье. Пока я делаю третье окно, я достаю, приду к четвертому, оно выглядит визуально целым, я начинаю его вытаскивать, все разваливается, потому что оно уже прогнило. И тоже полностью под замену. И вот такие моменты, которые один за одним как бы накапливались, они увеличивали как бюджет, так и время. Вы нашли хорошее решение с Да, я кое-где заменял, покупая, соответственно, новые... Сколько стоит одно окно? Вот тут вопрос сильно какое. То есть они бывают разные и по размеру, и по качеству. Вы за сколько? И вот можно сзади, например, снять окно, вот верхняя часть стоила, по-моему, $80. То есть только само часть окна. Да, а получается, если брать двойное окно, когда оно делается целиком, с двойным стеклопакетом и так далее, там ценник, в таких размерах уже там 330, 350. Когда ты меняешь часть окна, или заказываешь в стекольной компании только стекло, которое может стоить, не знаю, там не 80, а $50. То есть чуть-чуть дешевле, но просто на 2-3 дня, но в рамках 2 месяцев, когда ты как бы можешь вот это отложить и делать что следующее, это не так важно. Соответственно, тоже как вариант, иногда так решалось. Как можно сэкономить, скажем так, при ремонте, брать отдельно стекло. Тут даже, наверное, был вопрос не столько экономики, там $40-50. Они не были настолько важны, тут скорее было просто, что это было проще даже заменить стекло, и
забитое в нем, чем полностью новый устанавливать, лично для меня. В целом, ну вообще в целом, если брать, если было много окон разбитых, наверное, когда заказываешь большое количество стекол, тогда это выглядит сильно. Когда было тяжелее всего, когда поняли, что нафиг текст подписался? Какой момент? На каком этапе? Я думаю, это несколько раз было, как бы, да. Первое, это в первый день, когда я заехал сюда, на второй день, ладно, когда я, соответственно, все как бы здесь начал очищать и понял, что, ну, как бы, это не заканчивается, да, плохой запах не проходит, мусор не кончается. Сейчас у меня на площадке на этом стоит гараж, надо еще сказать. Гараж я не ремонтировал и, скорее всего, не буду ремонтировать, потому что, ну, как бы, я его могу отремонтировать, но я не думаю, что он очень сильно поднимет стоимость для аренды, поскольку здесь люди паркуют просто снаружи машины чаще всего, потому что никакой опасности для них здесь нет. Это неудивительно, хотя и район как бы считается таким средним по школам и прочему. Так вот, я его начал заполнять мусором, поскольку, я не помню, рассказывал я или нет, мне пришло предписание от города, только я складывал мусор на заднем дворе, но он тут проглядывается, и, соответственно, пришло предписание от города, что я в течение 6 дней полностью убрал мусор, подстриг траву, либо меня оштрафуют, а штраф там $100 за каждый день. Да. Я, конечно, очень сильно этому событию изменился, ну и начал быстро это исправлять. Купил триммер газонокосилку для подстрижки, купил кучу разных дополнительных пакетов с мусором, которые можно было бы расфасовать на более большие объемы, и забил ими полностью гараж. Сейчас у меня по факту, вот, если так не преувеличить, просто гараж мусора, который будет, естественно, очищаться и вывозиться, когда я закончу, ну, внутри дома уже оставить доделки. И я просто закажу дамстеры, за день-два закидаю весь мусор, он и едет отсюда. Но сама суть того, что у тебя из дома гараж мусора, ну, звучит серьезно. Причем, как бы, нельзя сказать, что там очень много именно строительного мусора, поскольку, ну, какие-то вещи, конечно, я переделал, выкидывал, но здесь именно много просто обычного мусора, который я вытаскивал из подвала, какие-то старые детские велосипеды, там, памперсы использованные и так далее. То есть это был, наверное, первый раз, когда я пожалел, скажем так, о своем решении. Потом несколько раз это было, когда сильно не совпадали ожидания и реальность. То есть, когда я ставил какой-то срок, типа, вот, сейчас за неделю я сделаю вот это вот, за вторую неделю вот это вот, и все. И сейчас уже середина августа, вторая половина августа. Вообще мой план был, что я уже к 31 июля счастливый с деньгами еду домой, либо еду к следующему клипу. Что-нибудь такое. Но как бы сильно не получилось. Ну, на самом деле, у вас не так сильно разошлись сроки, как вам предсказывали некоторые зрители. Нет, у вас на самом деле менее 2 месяцев. Да, вам делает этот ремонт. Это там условно 1,5 месяца, там 3 недели. Да. Вот, да. Это небольшой срок для этого дома, даже для профессионального студии. Возможно, но я в голове, когда себе строил совсем другие планы, как бы, ты так смотришь на него, такой, ну что тут, это день, это 2, это 3 дня, ну ладно, вот на это 2 дня завожу, все равно все становится дольше, но опять же это в первую очередь из-за отсутствия опыта, ну то есть не профессионализма в каких-то вещах, потому что просто некоторые дни уходили на переделку, то есть я что-то сделал, посмотрел на это, устал, плюнул, пусть так остается, поспал, проснулся, понял, что так оставлять это нельзя, снял, уничтожил, переделал нормально. Ну, то есть такие моменты были, конечно, не скрою, и это, наверное, самое тяжелое именно в том, что когда ты уже настроился что-то сделать, а оно идет, ну, тяжелее. Ну, вот тут единственное, что я могу, если кому-то это важно, порекомендовать, это то, что я не делал, и то, что точно надо делать, это надо давать себе хотя бы 1 выходной в неделю. То есть просто морально устаешь, даже не столько физически, сколько ты морально выдыхаешься просто одно и то же делать. Да, в пустом доме, запах краски. Ну, тут много факторов, как бы, просто что
Ты еще смотришь на улицу, когда ты работаешь, двери открыты, окна, смотришь, там ходят люди. Люди живут жизнь, особенно в субботу и воскресенье, они прям активно живут. Тут я заметил, каждые 2 недели салюты в честь чего-то. Я не знаю, в честь чего, но салютов много. Какие-то мероприятия вообще. Вот. А ты все время в этом ремонте, и ты далеко от семьи еще. И может быть, если бы, не знаю, семья была в соседнем, не знаю, дворе, там, ну или в этом даже городе, конечно, это было бы, легче воспринималось. Но вот так вот тебе кажется, что ты только в работе, или еще из-за того, что ты работаешь не как строитель, не как наемный сотрудник, то есть ты какая-то бизнес все-таки своего рода, да, ты продаешь свое время и свои силы, но это все равно некий бизнес, поскольку ты идешь на риск. То есть ты вкладываешь деньги, вкладываешь время, и ты надеешься, что оно того как бы стоит. А узнаешь об этом, стоит оно того или нет, только когда все это закончится. И это тоже надо уметь на себя как-то делить лучше, мотивировать. А что делали, кстати, вот из такого, когда выдавалось свободное время? Вот вы один есть в теории. Я ел в основном. Но это основное, что я делал. Я просто, поскольку здесь у меня нет плиты и микроволновки, ничего, я просто ходил по каким-то местным кафе и изучал разную кухню. И что-нибудь понравилось? Да, конечно. Рекламу дать? Просто расскажите. Вьетнамская кухня здесь классная, здесь есть классная, здесь есть, оказывается, довольно большое арабское комьюнити. Я не знал, у них несколько разных ресторанов, сирийцы, арабы, люди из Ливана, очень вкусные хумусы и прочее. Вообще, на самом деле, Пеоя неожиданно удивила, поскольку я после большого города Лос-Анджелеса, в котором мы прожили 2 года, и до этого мы жили тоже в довольно крупном городе в России, это город Краснодар. И приехав сюда, где-то население 110, по-моему, 20 тысяч человек, совсем было ощущение деревни сначала. Вот так поездив, посмотрев, много кафе, много ресторанов, какие-то... В отличие от даунтауна Лос-Анджелеса, здесь вечер живет, а не только да, здесь есть действительно. Здесь вечером ты можешь ходить на улицу и гулять. Есть такое. Зачем трудно? Я веду даунтаун. Там надо выбирать район, где ты гуляешь. Ну что, Роман, какие ожидания? За сколько вы продаете этот дом? Мы можем сразу сделать такую предпродажу, предложить нашим зрителям, которые интересуются арендным жильем. Ориентировочная цена, это, естественно, мне надо подбить сюда все расходы, как я говорил ранее, надо все-таки подвести итоги. Но цифра, на которую я прямо сейчас ориентируюсь, 151 тысяча. Это очень. То есть, учитывая текущие показатели по ЗИЛу, то, что я смотрел, в соседних районах, и вот эту же эрию, в соседних местах люди продают за 60 тысяч дома, в которых 3 комнаты и 1 ванная. Я тоже тоже. Хорошо, да, перезапишем. Нет, на самом деле, действительно, не ожидала. Мы не обсуждали с Романом, не ожидала такой суммы, она действительно ниже рынка. То есть, я думаю, что если Роман будет выставлять, если он дом сейчас не уйдет среди инвесторов, быстрее, то он будет выставлять на маркете, то на маркете, в общем-то, 60, это абсолютно адекватная цена. Просто посмотрев по ЗИЛу, то есть можно дать вашим зрителям. Уже нашим общим зрителям. Уже есть люди, которые всегда следят за вашим почтом. Все, пора открывать свой канал. Нет, это точно. В общем, zip-код и адрес можно дать, и, соответственно, люди могут сами на Redfin, Zillow, Trulia или как-то. Из тех, кто хотят зайти, спрашивают напрямую. Да, они могут, соответственно, просто осмотреть, какие цены у соседних домов и какое у них состояние, поскольку... Я даже выложу сравнить. Надо просто понимать, что действительно, когда я сравнивал, когда я ставил эту цену, я понимал, что она существенно ниже по одной простой причине. Я хочу быстро закрыть сделку, потому что, я банально соскучился по семье, и меня уже прям ждут, и, я хочу сделать свою сделку, соответственно, в другом штате, следующий этап. То есть, немножко забегая вперед по вопросам или рассказывая, то есть мы с супругой, посмотрев на Фликер, на этот процесс, поняли, что это интересно, и что мы хотим заниматься этим дальше. Учитывая наши бюджеты, мы приняли решение, что в Калифорнии оставаться не рентабельно просто, мы не выйдем не выводим по деньгам банально. И будем перебираться в сторону восточного побережья.
прежде. Но поскольку у меня супруга очень сильно любит тепло, то мы будем выбирать какие-то южные места, то есть от Техаса до Джорджии, Флориды, Южной Северной Каролины, где-то вон там. И поэтому как бы раскрывать свои планы, поэтому я их потом хочу продать быстро, чтобы, ну, соответственно, найти себе там жилье. У меня есть несколько приметных объектов, и из-за этого, если они не стоят уйти, это просто выгодно и быстро можно его реализовать. Отлично. А какие вот ошибки сейчас, по прошествии времени, когда смотрите, о чем думаете? Ну, кроме размера дома, это я поняла, что может быть стоит взять поменьше. Какие еще вот такие ошибки, которые уже второй раз не совершили? Ошибки в смысле ремонта? Ну нет, свои, вот да, что что-то с чем-то промахнулся, с чем? Вот уже второй раз буду знать, не сделаю. Ну, во-первых, наверное, что я бы сделал, я хотел попробовать все сам сделать. Это была ошибкой. Ну, то есть, это, наверное, полезно, интересно и прикольно, когда у тебя есть, ну, как бы есть, я не знаю, это как хобби, а не как основная деятельность, которую ты хочешь делать. Потому что некоторые вещи я мог существенно ускорить, наняв, ну, просто какого-нибудь человека с более или менее прямыми руками, который даже не умеет делать нормальный ремонт, но я ему скажу, выноси мусор, крась стену, просто мажь кисточкой, еще что-то. И это бы существенно ускорило. То есть, может быть, много времени, полтора, почти 2 месяца, может быть, вдвоем это было бы за месяц. Ну, то есть, вполне себе я допускаю такое, даже с учетом того, что там и первый день. То есть, вдвоем это было бы быстрее точно. Еще что можно сказать? Ну, наверное, некое планирование, чего и что, зачем, в какой последовательности делать. Потому что у меня были моменты, когда я что-то делаю, какую-то, ну, не знаю, условно, я скажу условно, потому что прямо сейчас в голову примерно не приходит, но условно я делаю стену, как в кухне, понимаю потом, что у меня протечка крыши, я вырезаю кусок стены, иду чинить крышу, начинаю смотреть, так течет ли она теперь или не течет. Ну, то есть, вот такие моменты, что я пытаюсь разобраться. Если бы я заранее об этом подумал, ну, то есть проверил бы сначала вот этот вот там маленький участок крыши, понимая, что там есть протечка, я бы не делал эту работу, сделал бы ту работу, и потом бы, ну, вот такие некоторые лишние движения, которые возникали по ходу из-за неопытности, они опять же, я бы их просто делал меньше. Но, что важно, я пока здесь работаю, я не знаю, как другие строительные развлекаться, я постоянно слушаю подкасты разные. И в одном из них была какая-то такая классная мысль, что вот эти вот ошибки, их надо воспринимать как некие уроки. Ну и когда вот к этому начинаешь относиться иначе, что это такой урок своего рода, вот все, я записал себе это, так сказать, в свой дневник домашнего задания, в следующий раз прописать более последовательно шаги, с чего и для чего мы делаем. И не скупиться как бы на деньги для экономии времени, поскольку вполне вероятно, что прибыль была бы возможной и похожей, поскольку хоть я делал один и не тратился на своего помощника, но поскольку я-то живой человек, я кушаю, я заправляю машину, я там закупаю воду, оплачиваю электричество, ну, записано здесь, да, за воду и так далее, в доме самом, это все равно траты. И возможно, я не делал строительных подсчетов, но возможно, что это практически то же самое. Поэтому, да, поэтому просто иногда быстрее сделать, ну, тебе и спокойнее, и как бы быстрее закончил это, быстрее приступил к следующему объекту, больше генерится как бы денег. Друзья, пожалуйста, напишите в комментарии ваши слова в адрес Романа, да, поддержите его первый клиппинг, и мне кажется, он там заслуживает, ему будет приятно. Также делайте ваши предложения, потому что у нас действительно много инвесторов, нас смотрят, которые покупают недвижимость под аренду. Этот дом действительно хорош и с точки зрения локации, и с точки зрения готовности уже его подставить. Он даст более Роман поделится контактами тех людей, кто в принципе... Ну, там пара человек сохранились. Будет простая сделка. Что, Роман, пожелаете начинающим флипперам, тем, кто это, скажите ваше? Что я пожелаю? Ну, я вообще пожелаю удачи, конечно же, в проектах. Ну, пробуйте обязательно.
Ну, мой совет, если как совет, да, можно сказать, уже с учетом первого флипа, что практика, она гораздо важнее теории. То есть один сделанный флип, ну, он 100 раз больше дал мне информации, чем я бы 2 месяца изучал все видео, как эти флипы делать надо, объективно. По разным вопросам, не только по вопросам ремонта, но и по вопросам организации процесса, и по вопросам, как сдать в аренду продажу. Как я приводил пример до этого, что люди просто с улицы подходят, когда ты работаешь на улице, да, то есть и по вопросу общения с соседями, и так далее, и так далее. То есть урегулирование каких-то моментов с государством, как у меня вопросы были мусора и там, газонов. То есть они стали в контакте, я созванивался, уточнял, я ходил в муниципальный центр, значит, смотрел свою кадастровую карту, на что как бы я должен, где я должен подстригать, где я могу как бы не подстригать. Ну и как такие моменты интересные. Это все только с практикой пришло. Поэтому мой первый совет — не бояться практики и, наверное, даже быть уверенным, что первая практика, она более важна, чем тысячи как бы, видео или аудио часов информации, но надо понимать, как предостережение, что если вы идете в практику, у вас должен быть запас финансовый. То есть надо понимать, что когда я сюда пришел, у меня были деньги на то, чтобы сделать флип, купить дом, покупать себе здесь еду и еще прочее. И как бы супруга у меня, которая работает отдельно, она сейчас полностью себя обеспечивает сама. Я ей сейчас не помогаю, потому что я финансово не могу во всей, физически. И надо этот момент просчитывать. Для тех, кто хочет это сделать, я рекомендую просто, да, точно делать, но, пожалуйста, посчитайте, чтобы вам как бы не попасть потом в просак. Потому что как бы, банально отсюда зависит. Ну что, давайте посмотрим теперь сам дом, как он стал выглядеть, и я постараюсь приложить предыдущие видео, как вы любите, до и после. Вы подписывайтесь на канал, мы будем следить теперь сначала за продажей дома Романа, но я что-то мне подсказывает, что он быстро продастся, ну а потом, возможно, за следующими клипами, пусть даже не были новости. Без проблем, я, если что, буду присылать видео.